А просто зараз брифинг министра внутренних справ Арсена Авакова. Решение преступления. Напомню вам, что несколько месяцев назад, перед этим, другой первый заместитель главы ДСНС был задержан на взятке. Тогда суд его отпустил в итоге, хотя взятка была с поличным. Дело по нему до сих пор тянется. Это еще одна причина, почему я прибег к публичному обвинению для того, чтобы такие процессы проходили под софитами и под вниманием общества. На закрытой части правительства сейчас этот вопрос еще раз обсуждался. Еще раз скажу, что принято решение об увольнении господина Бачковского с должности главы ДСНС, господина Стоецкого с должности первого заместителя главы ДСНС. Принято решение об отстранении всех глав ДСНС по регионам Винницкой, Волынской, Днепропетровской, Донецкой, Житомирской, Закарпатской, Ивано-Франковской, Киевской, город Киев, Кировоградской, Луганск, Львовской области, Миколаевская, Одесская, Полтавская, Ривенская, Сумска, Тернопельская, Харьковская, Херсонская, Хмельницкая, Черкасская, Черниговская и Черновицкая. По всем этим областям комиссионно будет проведена соответствующая проверка и будет принято решение о дальнейшей возможности работать этих руководителей в системе ДСНС и степени их участия в коррупционных схемах, которые вскрылись. Решением правительства назначен новый, новые исполняющие обязанности терминового выполняющего обыски главы ДСНС на срок проведения вот этих санационных мероприятий. Это мой родный Зарян Шкиряк. Зарян зараз здесь присутний. Мы намеренно пошли на такой шаг, потому что хотим гражданского контроля над этим процессом. Мы видим, что сейчас хлынет поток соответствующих обращений, жалоб и фактов. Я хочу держать эту информацию под общественным контролем. После чего задача Зарян Несторовича, которая поставлена премьер-министром и мной, заключается в следующем провести эту проверку и не, не только в сфере э, уголовно-процессуальной, здесь будут заниматься следователи и прокуратура вместе с нами, но в сфере э, адекватности, лояльности к коррупционной схеме ныне действующих там работников. Кто лоялен к коррупции, будет э, соответствующая рекомендация, мы их освободим. После чего будет рекомендация к профессиональной работе. Мы найдем того офицера, того... Э, Достойника, который будет отвечать этой высокой посаде. Это по организационным вопросам. Теперь немножко возвращаясь к тем оперативным документам, которые подвигли нас к сегодняшним действиям по задержанию чиновников. Но знаете, я скажу, как было бы правильно. Правильно было бы взять эти факты, которые у нас в руках. Поставить камеры, долго снимать, долго прослушивать, установить до конца все связи. И, возможно, в итоге арестовать здесь не троих, не двоих, а там больше. Но у нас такой момент, такое время и такая степень коррупционности процесса, в том числе и правоохранительного, что мною было принято решение действовать немедленно минимально информируя должностных лиц и в структуре МВД, и в структуре прокуратуры. Я благодарен генеральному прокурору за принципиальную позицию. Мы с прокуратурой здесь работали очень четко и слаженно. Качество этой работы, я думаю, мы увидим в ближайшее время. О чем идет речь? Я имею на руках несколько эпизодов по этому уголовному делу. Позволю себе сказать буквально парочке наиболее вопиющих. Но скажу перед этим, что уголовное дело в отношении руководства и злоупотреблений в ДСНС возбуждено МВД по ряду, было несколько раньше, по ряду обращений народных депутатов, по обращению в том числе Автомайдана и ряда общественников. Такие факты легли в основу внимания, расследования и изучения материалов. После того, как мы установили э, факты, мы перешли ко второй стадии. Теперь надеемся, что фактов будет еще больше. Схема номер один. Схема злоупотреблений, э, наиболее цинично на наш взгляд, построена на закупке в том числе э, товаров и услуг, а в большинстве своем э, паловно материалов. Существует компания UCOIL, которая связана с Державной службой изначальных ситуаций, предповидными закупками. Эта компания имеет агентский договор с компанией February Incorporated остров Джерси, офшорная компания специальной американской юрисдикции, суть которого в том, что 20% от любого контрактного дохода есть собственность компании Февриер как комиссионное вознаграждение. Затем эта компания Февриер оставляет у себя 6,5%, 13,5% передает следующей компании, тоже офшорной, тоже остров Джейси, Джерси, Аплей Generation. Аплей Generation это компания, в которой бенефициарами является господин Бачковский и господин Стоевский. Туда перечисляется 13,5%. Процентов от поступивших доходов. Вот соответствующий документ, показывающий нам о бенефициарах компании Apple Generation. 30 тысяч акций принадлежит господину мистер Сергей Бачковский. Holder of Ukraine паспорт номер такой-то. 20 тысяч акций принадлежит господину Стоевскому. Номер украинского паспорта такой-то. И таким образом компания Play Generation генерирует на себе доходы от государственных закупок, которые проводила компания. Которые проводят все организации ДСНС. Это сертификаты, копии на владение акциями этими компаниями. Это копии карточек, выписанных на Сергея Бачковского и господина Стоецкого. Это офшорной компании, на которой перечисляются доходы с закупок ДСНС. Сертификаты. Вот внешняя эмоциональная сторона дела для человека, который не обречен быть следователем. То есть на уровне понимания. Схема и сложнее, и включается значительное количество различных контрактов, перечислений и так дальше. Мы будем обращаться к американским властям, к ФБР, с просьбой в рамках этого коррупционного расследования раскрыть нам данные по финансовым операциям этих компаний. И смежных с ними. У меня соответствующие контакты будут еще сегодня. Второе, о чем бы я хотел сказать дополнительно, это самое, тот самый список отчислений. Вот он здесь написан, этот список написано Сичень 2014, наверное, опечатка или что это у них, а остаток здесь написано на 1.02.2015. 02 2015 -го. то есть бухгалтерия работает четко Поступила, например за сечень 1 980 000 израсходовано моргун резницкая дав ну, я предполагаю что это но будем а, разбираться стоецкому осталось 198 тысяч, Минюсту 40 тысяч дали кому мы разберемся метница 60 обеспечение паленым мастельным материалом донецка луганск не понимаю что это 30 и 20 Финши за порядок 38, СС 540. Кто такой СС? Сергей Станиславович. Видимо, этот список авторства господина Стоецкого или помощника. Аналогичный список второй, примерно тот же. Заработок у них тут чуть выше, за лютый 2,075. Вот. Ну и тут разные другие тоже отчисления есть. Что-то что мне подсказывает, что мы таких бумаг получим значительно большее количество. Я не знаю. Я не знаю. Я знаю только, что счета на карты, карточные счета, это мультивалютные счета в евро и долларе. Ну вот это то, что я, пожалуй, хотел сказать. Что будет дальше происходить? Дальше следователь, который сегодня у нас проводил следственные действия, в течение 24 часов предъявит пидозру. Так, одновременно сейчас идут обыски в офисе ДСНС и по местам проживания господ Бачковского и Стоецкого. Материалы для санкций э, будут переданы э, в прокуратуру, которая будет э, процессуальный прокурор вместе с нашими следователями определит и подследственность дальнейшего этого расследования, и, э, и дальнейшие меры пресечения будет определять суд и санкцию соответствующую. Э, это чиновники первой категории, безусловно. Но я бы хотел, чтобы это расследование оставалось в рамках МВД, Следственного управления МВД, потому что материалы эти наработали и вскрыли работники Департамента внутренней безопасности МВД и тем самым доказали право расследовать это преступление. Вместе с тем генеральный прокурор имеет право определить последствия самостоятельно. Ну, наверное, все. Если есть вопросы, я коротко ответил. Скажите, пожалуйста, когда эта информация такая поступила, как ее нашли, это первое, второе, вот пока что в каких суммах идет? Смотрите, это процессуальный вопрос, я не буду отвечать. Он будет в материалах следствия. Я и так нахожусь на грани допустимого. А по суммам вот эти 12 Какие это суммы? Какие суммы смотрите? Ну, возьмите бюджет ДСНС. Он у нас Около 4 миллиардов совокупных гривен. Так? Значительная часть этого бюджета помимо заработной платы это закупленные товары и услуги, в том числе топливо для пожарных автомобилей и так дальше. То вот примерно и вам объемы.